Я знаю, что сейчас, благодаря этому кризису, Бог очистил церковь очень сильно. Знаете, я так счастлив от этого. От того, что Бог допустил ситуацию, чтобы обнаружить те, которые были с нами, но не наши. Но я-то знаю, что еще не все обнаружились. Поэтому пресс должен продолжиться. Бог должен продолжать давление. Давка должна продолжаться для того, чтобы еще какие-то повылазывали. Чтобы мы могли знать, ага, оказывается, и ты там, ты же с нами был рядом, улыбался же тут где-то. Чтобы мы могли обнаружить все, что не свои. Но я думаю, главное, самое главное, то, что я думаю, что Бог делает. Бог хочет забить такой фундамент у нас, чтобы мы потом стали такой драгоценностью, который будет пригодиться больше для него. Как это называется по-русски? То, что добивается из земли, а потом через огонь и становится бронза. Из чего это делает бронза? Железная руда. В Украине, между прочим, есть руда. В Донбассе много. Вот, когда добивается железная руда, да? Руда. Это просто какой-то обыкновенный, грязь, который, как будто это просто какая-то грязь, земля какая-то. Но когда ты берешь это труда, железная труда, и ты его запускаешь в печь, не просто какой-то огонь, но горячая печь. Когда нам становится жарко, я начинаю думать об этом руде. Я похож на труд. Но, когда его доставляют, уже доставляют оттуда, уже не руда выходит. Что выходит? Железо, которое превращается в бронзу. Бронза. Это сталь, это уже становится драгоценная сталь, драгоценное железо, из которой делается вот эта бронза, которую мы даем в Олимпийские игры, выдают и так далее, и так далее. Что? Где ключевое, разница, где ключевой эффект, где ключевое действие? Печь, планка, пламя, плавка, печь. Мы все с вами, мы тоже как руда, железная руда вот такие. Мы с вами тоже как материал в руке Бога. И Бог имеет конечную цель перед глазами. Его конечная цель, он видит Олимпиаду. Он видит бронзу. Но пока ты всего лишь руда, какой-то, который никуда не годится, никто не берет. И Бог думает, что мне с ним делать? И чтобы что-то с него толковое получилось, Бог говорит, ладно, закрываю глаза, посылаю это дело в печь. Конечно, кому хорошо в печи? Не знаю, кому хорошо. Если вы хотите пробовать, мы с вами туда, мы вас туда с удовольствием отправим. Потому что там расплавляется все грязь, все премисы, все негодное. И оттуда уже выходит драгоценность. Мы видим с этой ситуации драгоценностью. Мы видим, друзья мои, слушайте меня внимательно, мы видим, друзья мои, как это бронзу, которую мы сейчас видим на соревновании в Олимпиаду, который украшает грудь чемпиона. И я думаю, друзья, что Бог готовит нас какое-то украшение. Украшение чьей-то груди.
украшение Божьей груди, украшение отцовской груди. И ради такое украшение, ради того, чтобы вот так полежать на груди моего Иисуса, готов пройти через эту печь, чтобы выйти и стать с Ним на пьедестале. Но вот нельзя жалеть этому роду. Если его пожалеть, он не трансформацию у него не произойдет. Поэтому я знаю, что мы уже молились. Бог в курсе. Теперь пускай продолжается работа. Мы не говорим, из-за этого мы не молимся. Продолжаем молиться, потому что пока мы молимся, этот этап и процесс трансформации происходит с нами. Мы не перестаем бороться, идти вперед, добиваться. Почему? Потому что пока мы боремся, мы обнаруживаем новые возможности. Мы не перестаем бороться. Продолжаем это делать. Но при этом всем не теряем сна, не переживаем, не беспокоимся. Пребываем в Божьем мире и покое. Из чего? Как это называется по-русски у вас? Вот это... полезное ископаемое, откуда серебро берется тоже. А? Сырье, да. Но это называется, это как это как, руда тоже, но оно отличается. Серебряная руда. Серебряная руда. Вот серебряная руда тоже, я не знаю, как называется четко, но когда ты его берешь так же, да, оно тоже самое становится. Но оно тоже должно пройти плавку. И золото также. Это всего лишь грязь и камни. Давай, иди скажи. Когда делают золото из квадратного кубического метра руды, там где золото, получается там несколько грамм чистого золота. Куда подевались остальные? Остались пищи, друзья мои. Поэтому церковь наша огромная. Но благодаря пищи какой-то из них остается в этом пищи. Выйдет только вот самое чистое, самое нужное и самое родное. Так что, друзья, давайте в этом месяце вы имеете нужды, все нужды, которые будем благодарить Бога, будем радоваться, это будет месяц благодарения для нас. Тем более, это месяц, когда мы выходим из Египта, мы выходим в нашу землю, будем радоваться, будем благодарить уже за победу. Мы переходим Иордан в этом месяце. Итак, Исайя 54 глава. Исайя 53 глава, прошу прощения. 53 глава Исайя. С 9 по 12 стихи. С 9 по 12 стихи. Спасибо тебе за это слово. Ему назначили гроб со злодеями. Вот это как я себя чувствую на месте Иисуса. Вы знаете, я это место Писания, я, наверное, уже не знаю, сотни раз, наверное, читал за свою христианскую жизнь. И я уже не одну проповедь читал с этого места Писания. Но вот на дне я хочу просто с вами поделиться, что же Бог мне лично говорит. Я чувствую, что Бог мне очень сильно показал все будущее, что с нами происходит, что будет, и чем это закончится именно с этого места Писания. Я увидел себя в этом, потому что я даже помню, когда я ходил на эти допросы, я сказал, впервые я почувствовал, как Иисус себя чувствовал, когда его причислили к злодеям, преступникам. Кто уже прошел допросы и так далее, то знает, о чем речь. Когда ты знаешь, что ты вообще не в теме. Вот, если, допустим, говорится о том, что я хочу строить христианское государство, да, я могу в этом признаться. Я даже не буду защищаться. Да, вина есть. Хочу его строить, и я не отрицаю. Но что касается
как там, мошенничество, вообще это не по теме что-то. Это не по адресу как-то. Это что-то попутали адрес, да. А что касается христианского государства, да, тут мы виновны. Потому что действительно хочу строить христианское государство. Но King's Capital, к сожалению, я даже там и не был. И не в курсе вообще, что там было и сколько. Я даже не видел, какие купоны выглядят. Значит, с 9 стиха. Ему назначили, несмотря на это, на невиновность, назначили гроб со злодеями. Причислили человека как злодеем. Несмотря на то, что он ничего не сделал. Но Бог в курсе. Кого причислили к злодеям? Самого Иисуса. Где Бог был? Куда он смотрел? Он был на месте. Он видел это все. Но для цели, которая для него была более ясна, более известна, он закрыл глаза на это дело. Он допустил, потому что он преследовал совсем другие цели. Но в конце концов не получилось, как задумали враги. Потому что он, Бог, перевернул планы дьявола на благо. И он, Иисус уже, кого назначили, и гроб со злодеями, был наоборот погреблен в славе. У богатого, богатстве. Друзья мои, это пророческое слово для нас. Раз уже назначили нас со злодеями, это закон. Это закон обратной стороны медали. Кто читал мою книгу «Жизнь предсказуемая», там есть такой закон. Закон обратной стороны медали. Обычно мы видим только с одной стороны, что происходит. Но Бог видит с другой стороны. Есть всегда вторая половина, другую сторону, которая потом произойдет. Потому что перевернется эта медаль. Назначили его со злодеями. И это закон такой. Слушайте меня, это закон, это закономерность. Это такая закономерность. Это так принято в жизни. Это закономерность. Точно так же, как это есть закономерность, если вы молодой и будете жить на этой земле, станете старой, хотите, не хотите, используйте какую косметику хотите, пластическую операцию, что хотите делать. Раз это закономерность, это произойдет. Это закон природы. Бог его так создал. Какой закон? О какой закон я говорю? Всякий раз, когда кого-то обвиняют ложно и причисляют несправедливо к злодеям, закономерность, закономерность. И второй, стороны медали говорит, что рано или поздно даже если 100 и 1000 лет пройдет, истина станет известной. И этот человек будет пограблен или будет погружен в обратное, в славе, в торжестве и в величие. А также обратное. Если человек незаслуженно захватит славу, как коммунисты, было время, когда Сталин был героем, Ленин был герой, а они никакой не герой, они преступники. Не важно, сколько лет пройдет. Закономерность подтвердит, что потом истина выйдет наружу. И уже не будут посчитать как героя. Они займут, вернутся в свое достойное место преступника и злодеев. Но когда праведника причисляют к злодею, то тут закон тоже будет работать. Рано или поздно обнаружится истина, и они будут наследовать только намного большую славу и богатство, чем когда их обвинили ложно. Поэтому это и было с Иисусом. Его причислили к злодеям ложно, но он во славе воскрес. Не из гроба злодея, но из богатого во славу.
И сейчас его не вспоминают как злодея, как его распинали. Его наоборот вспоминают, как царя царей, Господь господствующий. На основании этого закона, Магарабакабукусабая, я осмеливаю пророчествовать, что так как Бог доверил нам честь быть причислен злодеям через лжеобвинение, таким же образом этот Бог, который блюдит за свое слово, который наблюдает за свое слово, чтобы исполнить его, убедиться в том, что то, что этот закон говорит, и произойдет в нашей жизни. Мы не будем погреблены. Наш память не будет злодеем в этой стране. Это будет слава и честь. Что нам еще? Чего мне далеко идти? Причем тут речь не идет о том, верующий, с верующим это происходит или не с верующим. Это просто закон. Поэтому, допустим, когда того же Тимошенко, я не знаю, если вы помните или нет, но я помню, когда ее показали по телевизору, как она вроде бы взятку берет или дает, и она сидела, и это человек, который приходил, это говорит, я, снимали меня, это показывали уже, что это человек, говорит, я давал. И вот в пленке были, и ее посадили, Кушма, за это дело. Уже все, вроде бы это конец, это уже преступник. Это конец полицейской карьеры. Оказывается, это временный конец. Настоящий конец будет в другой славе. Допустим, Бродский, было время, когда Бродского тоже также позорили, посадили. Но потому что закон есть. Неважно, он несовершенный человек, где-то он не прав, где-то это самое. Но закон, если буду кого-то обвинять ложно, закон говорит, что рано или поздно. Вот, допустим, кто из вас помнит эти все диссидентов, или как мы их назвали? Сахаров, и или как его, Сахаров и других людей. Их же вся страна. Может быть, кто-то из даже присутствующих думает, предатели Родины, как это продали американцам? Их все хаяли, их все бандеры, враги народа. И Бандера тоже. Но не знаю, что такое Бандера, но я знаю, что его когда-то в этой стране, и это почти как ругательное слово. Но сейчас, если кто не в курсе, памятник в этой же стране уже ему ставят. Даже улицы уже называются по-бандеровски. Это уже не позор, это уже слава. Кто-то с этим не согласен, потому что наелись коммунистическими пропагандой. Но это же ничего не меняется. Потому что закон должен сработаться. Сахаров, он вообще Нобелевскую премию получил после тюрьмы. Потому что закономерность всякий раз, когда кого-то перечисляют незаслуженно, злодей, Бог берет ответственность за оправдание. И не важно, он буддист или мусульманин и так далее. Все, закон его должен сработаться. Он будет пограблен, он будет воспоминаемый, он будет погружен такой славой, который заставит всех забыть о его обвинителях и его обвинениях. Мажабабу сокобая. Вот почему я радуюсь. И молюсь, чтобы больше было подавление, больше пищи, больше жарей, чтобы обнаружились тех, которые не смогут выдержать в пищи. Чтобы потом они не были рядом, когда будет слава. Потому что славу имеет право пережить и делить только те, кто перенес бесчестие. Тогда эта слава сладкая. Пророчествую вам. И запомните, возьмите эту кассету для себя, для истории. Еще будут нам ставить памяти в этой стране. По названию этой церкви, и наши пасторы и деятели этой церкви будут еще улицы названы. Машага Бакудо Бабаба.
Shakabababaya. Makabakotobabaya. Makelebokosoboyo. Até katore avinayo Sivonia. Ik daje niktoni bude spomena kak nazvali. Pashimu yagavaru joveto mesese tolkarado vasanada. Tolkarado vasanada. Tolkarado vasanada. Sleduše, desátý stih. Несмотря на то, что Бог все это видит, что это ложное обвинение, что это все неправда. При этом, смотри, но Господу угодно было поразить его. Я говорю, невероятно, как это Богу, Господу было угодно поразить кого? Кого? Возлюбленного сына? Не может быть. Это в нашу логику не входит. Допустим, у меня есть сын и две дочери. Я не могу в голову мою вместить. Как это мне будет угодно поразить его. No. Даже мы стараемся только ограждать наших детей от подобных неприятностей. Но у Бога другая логика. Богу было угодно поразить его. Now, ладно, если он поражает, как меня, допустим, это заслуженно, потому что где-то я несовершенный, где-то не прав, где-то прав, где-то... Но тут не обо мне вообще речь идет, а об Иисусе. Ты не можешь указать, где он не прав был. Нигде вообще не был неправ. Он во всем был прав. Но зачем это его наказать? Зачем-то его поразить-то? Потому что если не будет такой бесчестия, не будет славы. Вот Божья логика. Бог должен закрыть глаза временно на этот период бесчестия, потому что это бесчестие всегда временное. В отличие от славы, которая будет вечной. Потрясающая логика Божья. Богу было угодно поразить его. Поэтому, друзья, мы попали в хорошую группу. В хорошую компанию перечислили нас. Поэтому я умоляю, и уже приказывал, и уже просил, и уже умолял, чтобы мы все с вами взяли книгу «Фанаты Иисуса». Это революционная книга. Но несмотря на то, что эти всех людей поразили и убивали даже, как злодейников. Их убивали как злодеев. Но на сегодняшний день мир чествует их память. Как Божьих святых и праведных. Слушай, куда ни крути, как ни крути, рано или поздно, Божья логика всегда оправдывается. Слава, оно намного дольше живет. Божье, чем позор и бесчестие. Господу было угодно поразить его. И он предал его мучению. Когда мучение, особенно неприятно очень. Когда мучение, оно очень болезненное. Но если Господу было угодно, то это честь. Представьте себе, Бог меня ставит, и нас с вами ставит в одной категории с Иовом. Иов – это человек, который Бог мог настолько им гордиться, что Бог приходит к сатане сам и говорит: слушай, а ты испытал, побивал у моего раба Иова? Тот говорит: нет, ты же его ограждал. Он говорит: нет, я с ним огражден. Иди, твори, что же с ним. Представьте себе, на каком счету этот Иов был у Бога, что Бог мог ему доверять и хвастаться им вот так. И мы часто думаем, что если человек в хорошем счету у Бога, тогда у него ничего не должно быть не так.
Что если он хорошим считает с Бога, тогда у него только должно быть хорошее. Потому что мы считаем Библию превратно. Наоборот, часто бывает, когда человек в хорошем счету у Бога, Бог, наоборот, засылает беды, засылает проблемы, дьявола к нему и говорит: слушай, я настолько уверен в этом моем сыне. Давай, твори с ним, что хочешь. Он выстоит. Я говорю: Господь, пускай будет еще 100 раз хуже такие испытания, только чтобы ты мог гордиться мной вот так. Сможет ли Бог гордиться тобой? Сможет ли Бог хвастаться вами? Сможет ли Бог указать на дьяволу на вас и говорить: давай, твори с ним, что хочешь? Он выдержит. Это хорошая компания мы попали, друзья. Почему хорошая компания? Потому что это компания Иисуса. Когда он говорит: отец, почему ты забил меня? А где отец был? А тот говорит: мы же говорили тебе, что у тебя ганузация или как это, галлюцинацию слышал. Мы же тебе сказали, что это галлюцинация была. Это не отец никакой. У тебя никакого отца нету. Ты что? Мы же тебе сказали, что ты попался в каком-то шизофреник ты. Никакого отца там нету. Это ты видишь, ты сам уже признаешься, что он тебя забил. Видишь? Его и не было никогда. Давай отрекись от него, и тебе станет хорошо. Он никакой не шизофреник. Действительно, отец оставил его на время. Это категория Иисуса. Мы в хорошей компании перечислены, друзья. Мы в хорошей компании попали. Это компания Павла. Когда Павел говорит: я уже трижды брал посты и молился за то, чтобы мне эта жалоба во плоти прекратилась. Он говорит: но Бог отворачивал уши и говорит: не слышал меня. Он было Богу угодно провести ему через это мучение. Провести его через это мучение. Вот почему я говорю, мы попали в хорошую компанию с вами. Это большущая честь. Не всем помазанникам Бог дает такую честь. Посмотрите на Иосифа. Почему его послали и бросили в ров? Его бросили в этот ров не потому, что он что-то неправильно делал, но потому, что наоборот отец надел на него одежду, как там, цветную, или как мы говорим. Разноцветной. Именно из-за славы, которая должна быть на нем. Но, друзья мои, Бог не сможет нам доверять славу, если сначала Бог не доверит нам славу, если Он прежде не сможет доверять нам бесчестие. Сначала Бог всегда доверит сначала бесчестием, чтобы проверить, выдержишь ли ты славу или нет. Очнитесь, если сейчас мы проходим бесчестие, значит за бесчестием идет что? Поэтому мы попали в хорошую компанию с вами. Хорошую компанию. Это компанию те, кого Бог доверяет. Доверяет не только молоко и медом, а доверяем испытаниям и бесчестием. Ему слава. Но потом, после того, как такие люди начинают выдерживать такие и проходят этот экзамен, начните смотреть, что начинает твориться. Первое, в этом 10 стихе. Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его принесет жертву умилостивления, когда он пройдет эту жертву, это страдание, это испытание, что произойдет? Первое, он узрит потомство долговечное. Действительно, в начале нашей церкви Бог мне четко сказал, что эта церковь останется на земле
Неважно, что со мной произойдет, но эта церковь останется до пришествия Иисуса. Это будет, вы знаете, очень много церквей были и исчезли, которые уже нет вообще. Даже те, которые были начаты еще 20 лет тому назад в нашей стране, или 10 лет, их уже нет. Представьте себе, что за честь. Но когда я это слышал, тогда я только обрадовался и прыгал. Какую честь, Господь, спасибо, что мы будем одной из церквей, которые узрит, которые поприветствуют Иисуса нас. Но я не знал, что это нужно будет процесс. Это было обетование. Еще надо будет пройти путь. Оказывается, для тех людей, которые будут увидеть потомство, тем более долговечное, они должны пройти определенную школу. Подобную школу, как Иисус прошел. То это то же самое, что ты не можешь жать там, где ты не посеял. И если Бог очень как будто доверяет такую честь, Он должен сначала платить цену за это. И вот это период цены, и мы благодарны Богу за эту честь. Это первое только. Узрить потомство. Потом это будет не просто какое-то потомство. Это потомство, которое будет долго на земле. Долговечное. Это значит, что это потомство будет продолжать существовать еще и после жизни вечной. Друзья мои, готовьтесь. Я не знаю, кто из вас туда окажется первым. Но однажды кто-то там раньше меня, кто-то там позже меня. Но когда я приду, я знаю, что там будет меня ждать целая армия людей, которые скажут: пастор Сандей, вы меня знаете? А я, конечно, все не узнаю. Я скажу: я вас не знаю. Мы с Украины. Мы с Украины. Мы отошли в вечности. Мы пришли к Богу 10 лет тому назад. Или 20 лет раньше вас. И мы вас уже все ждем здесь. Я скажу: Боже мой, неужели у меня такая армия, шеренга целая на небе ждет? Мы, честно вам говорю, нас будут приветствовать целая армия там. Но это с одной стороны. Но с другой стороны, если Иисус замедлит и не придет в наше время, мы уже там будем ждать. И мы будем наблюдать и видеть, что 100 лет после нас, 200 лет после нас, 300 лет после нас, посольство Божье все еще действует и приводит плоды в Царство Божие. И мы будем уже там ждать, говорим: пастор Наташа Потапаева, Зубы, где они? Давайте пойдем встречать следующий контингент. База Беланошка, вы идите там из России, возьмите оттуда российский последователи, потомство. Потомство долговечное. Будем встречать там. Это то, что Бог нам говорит. Кому Бог дает пройти подобное испытание, все. Вот их судьба. Вот причина для этого всего. Вот причина для этого всего. Потомство долговечное. Следующее. Когда же душа его принесет жертву умилостворения, он узрит потомство долговечное. И воля Господня. Мабакая лабакуда бубабабая. Шеке бебе. И воля Господня благоуспешно будет исполняться рукой его. Если кто-нибудь из вас скажет, что он знает пастора Сандея, то знает пастора Сандея, тот, наверное, знает, что единственное, чем он живет, что пастор Сандей живет с утра до вечера только одним делом, чтобы исполнить волю Божию. Вот это моя забота с утра до вечера. Это моя жажда, это моя молитва, это моя мечта, это моя жизнь. Царство его принести, исполнить его волю. И Бог говорит: если он пройдет, если его душа пройдет, это жертва умилостворения, что Бог говорит: вот теперь-то он сможет исполнить, быть инструментом, через который воля Божья будет осуществлена на земле. Оказывается, не всякое сосуды угодно к тому, чтобы
быть инструментом для осуществления благой воли Божьей на земле. Те сосуды, которые должны быть довериться, те сосуды, которые будут доверено и дарущено от Бога, провести и исполнить совершенную волю Божью на земле, они должны быть чистые, очищены, испытанные сосуды. Вот о чем речь. Через нас Бог собирается превратить нас как церковь. Инструмент исполнения Его воли на земле. Не только в Украине, на земле. На земле. Когда все церкви со всего мира начнут копировать, что значит быть церковь, им приходится приезжать сюда смотреть. Они будут копировать, что за церковь в Украине, чтобы исполнить на земле волю Божию. Но чтобы доверить нам такую честь, определенную цену надо платить. И мы благодарим Бога. Именно такие люди, которые проходят подобное мучение души, Бог доверяет им исполнить Его благую волю на земле. Слава Тебе, Господь, мы Тебя обожаем. Я Тебя превозношу, Господь. Спасибо за честь. Спасибо за честь. Спасибо за честь. Спасибо за честь. Мы обожаем Тебя. Поэтому не жалеть надо друг друга или себя. Не плакать нам друг друга на шее и на плечо нужно. Не проклинать нужно нам в этот час. Это время, когда мы должны начинать осознавать то, что Бог сделал. Это время, когда мы должны начинать говорить: Боже мой, за какую честь, за что, Господи? За что такая слава? За что такая честь? Спасибо Тебе, Боже. Братья и сестры, если Бог, как церковь, Бог хочет нас использовать как церковь для исполнения своей воли, не будь в стороне. Раз вы уже проходите эти испытания с этой церковью, будьте уже там полностью. Не будьте на стороне. Отдайте себя Богу, что Господь, вот я. Исполни свою волю через меня. Также, не только как через церковь, но через меня индивидуально, через каждого из нас индивидуально также. Следующее, какие мы видим дальше благословения. 11 стих. На подвиг души своей. Почему подвиг души? Потому что когда тебя обвиняют несправедливо, эта душа болит. Когда ты слышишь всякие грязи, когда ты знаешь, что есть другой. Когда ты злодеям перечислен, ты это знаешь, что ты вообще не сделал вообще. Душа, это подвиг души, это душа мучится. И когда душа проходит такое испытание, на подвиг души своей, он будет смотреть с удовольствием. В конце, люди, кому Бог доверит такое испытание, они будут смотреть назад и скажут: я так счастлив. Счастье будет в конце. Свет в конце туннеля. Это то же самое, как у Иисуса, Евреям, 12 глава, 2 стих. Написано, что ради радости, из-за радости, которая предстояла его, он претерпел мучение креста. Из-за радости, он знает, что в конце будет радость. Братья и сестры, давайте будем терпеть, как он. Мучение души нашей. Будем терпеть оскорбление, всякое уничижение, но не будем сосредоточить на это. Не будем сосредоточить на мучении души, на неприятности, на все грязи. Будем смотреть сквозь эти все боли, сквозь мучение, сквозь крест. Будем концентрироваться и сосредоточиться на радость, которая предстоит. Мы узрим радость, счастье. С удовольствием будем смотреть на этот период. Что имеется в виду, что он узрит? Но он будет смотреть с удовольствием. Это значит, что через какое-то время
Budem wspominać te gody z radością. To ja budem смотреть, как это все было, и будем еще радоваться, слава тебе, Господь, что это было. Потому что компенсации, которые будут, потому что благословение, которое будет, оно намного перевесит. Что мы будем говорить, слушай, если бы не было этого периода испытания, мы бы не получили то, что мы сейчас получили. Поэтому мы будем радоваться, что слава тебе, Господи, что было это испытание, чтобы мы могли теперь иметь то, что мы теперь уже имеем. Счастье ждет нас. Радость ждет нас. Удовлетворение и довольство ждет нас. Во имя Иисуса. Следующее. Через познание Его, Он, праведник, раб мой, оправдает многих. И грехи их на себе понесет. О чем речь? Через эту жертву оправдается многих. Кто из вас знает, что это 5 миллионов покаяний в Украине все равно произойдет? Благодаря тому, что мы платим такую жертву, такую цену, носим такую жертву, Бог говорит, оправдает многих. Потому что мы молимся больше сейчас. Мы ходатайствуем больше. Мы платим цены. И вы знаете, мы все здесь с вами, не только потому, что Иисус умер за нас. За них тоже умер. Но мы все здесь с вами, потому что кто-то стоял в проломе за нас. Поэтому мы здесь. Кто-то молился за нас. Кто-то ходатайствовал. Поэтому мы попали сюда. Вот теперь, благодаря нашей боли, нашим молитвам, нашим мучениям, нашим ценам, которые мы платим сейчас, тоже будут оправданы многие. Дайте Богу славу. Это мне напоминает ситуацию, когда в 93 году я приехал сюда, в Киев, и я работал на телевидении, и молился по 6 часов каждый день за Киев, за Украину. Тогда же никого не было. Даже первые люди тоже не было. Вообще никого. Я сам один пока на то время. И я в духе где-то верил, что люди придут. Но я не мог видеть людей. Но я сейчас смотрю на вас и вспоминаю те дни с удовольствием. Слава тебе, Господи, что я жертвовал это. Что я тогда платил такую цену. Теперь вижу, мне счастливо, мне радостно. Так и будет потом. Через какое-то время мы будем тут же смотреть, говорю, слава тебе, Господь. Я сейчас вам рассказываю, для вас это просто какая-то сказка, история. Как это он, где он это? А потому что кто-то промолил в это время. И также сейчас то, что мы промаливаем, то, что мы сейчас проходим, оно даст возможность для того, чтобы многие тоже были оправданы. После того, что Бог обещает, 12 стих. Посему, что значит посему? 10 стих. Но Господу угодно было поразить его и предал его мучению. Посему, 12 стих. Благодаря тому, что он прошел эту жертву. Он прошел это мучение. Посмотрите, что Бог делает. Посему я дам ему счастье между великими. Давайте мы все это скажем. Я дам ему счастье между великими. Еще раз. Я дам ему между великими. Now, я дам ему что? Машака баба баба. Дам ему что? Просто что? Я дам ему что? Когда Бог дает. Не просто что-то. Счастье! Я дам ему счастье. Господь, я это принимаю верой сегодня. Простираюсь верой. Я получаю твою счастье. Счастье. Я дам ему счастье между. Это значит, это может быть между великими на небе. Перед Богом. Это может быть между великими на земле. Господи, даже если нужно будет пройти 100 раз подобное испытание, чтобы иметь счастье великими,
Да буде так, Господь. Да буде так, Господь. Слава Тебе за доверие. Опять мне вспоминается эта книга «Фанаты Иисуса». Я умоляю вас, возьмите все, читайте эту книгу. Я дам ему шанс между великими. А потом, следующее благословение. И сильными будет делить. С кем будет делить добычу? Кто хочет делить добычу с сильными мира сего. А это еще ничего. Но когда Бог тебя доверяет делить добычу с сильными небеса, это вообще другая категория. Ради этого всего стоит пройти что угодно. Любое уничижение. И это то, что нас ждет, друзья. Давайте преклоним голову, будем молиться. Вы поговорите с Богом за себя. Кому-то надо каяться. Кто-то осуждал, кто-то разговаривал, кто-то обсуждал, кто-то слышал всякие гадости. Кому-то надо просто просить прощения у Бога, что Господь все. Верни меня домой, верни мою душу домой. Я хочу быть счастью этой жертвы. Я хочу быть счастью этого благословения, счастью этого дома, счастью этой, Господь, доверия Твоего. Господь, доверь нам пройти этот путь. Доверь нам, Господь, с мужеством мы хотим пройти этот путь. Мы хотим благодарить Тебя, мы хотим славить Тебя, мы хотим быть верны Тебе. Даже в самом большом пище, самом разгаре пищи, огня. Мы хотим быть верны Тебе, Господь. Доверь нам. Давайте присоединимся к церкви еще раз. Обновим свои заветы с Богом, церкви. И будем поддерживать руку друг другу. Давайте присоединимся к пастору, к участию его. Чтобы мы поучаствовали в этом бесчестии его. Для того, чтобы мы могли делить с ним славу. Поэтому эти все ночные молитвы, которые каждый день здесь проходят, на этот месяц это будет ночные молитвы, благодарение, славы, поклонение за всю честь, которую Бог нам дает, нести бесчестие за Него. Господь, мы благодарим Тебя. Спасибо за эту честь. Быть причислен Твоим великим, как Иов, Павлу, Иисусу, Давиду, Даниилу, Иосифу. Спасибо за честь. Мы принимаем все это благословение, все эти последствия обвинения, которые Ты обещаешь в Твоем Слове. Мы верим в Тебя, Господь, что наша участь будет такой же, как была участь Твоих великих святых мужей. Спасибо, что это слово исполнится в нашей жизни, как оно исполнило в жизни Иисуса. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Завтра с 5 по 9 число у нас начинается лидерская школа. Но лидерская школа не для всех. Лидерскую школу может прийти только две категории людей. Лидерскую школу может прийти люди, которые сдали и написали, и сдали предыдущую лидерскую школу. И пастора наши, они могут прийти. Каждый день это будет особенная лидерская школа. Я буду говорить то, о чем я никогда не говорил. Но она будет закрыта. Она будет закрыта, она будет для людей, которые воспринимали всерьез то, что мы тогда говорили на той лидерской. И только те, которые их писали, сюда попадут на это лидерское. Завтрашнего дня в 18:30
до пятницы будет лидерская школа здесь. Если вы не попали, просим прощения, но извините, что вы не попали. Но может быть тогда в следующей лидерской школе в мае, может быть вы попадете. В мае, в следующей школе, мы опять сделаем общую для всех желающих. Но тогда будет экзамены тоже. Потому что только сейчас я не буду тратить свою жизнь теперь на людей, которые, я говорю одно, они себе говорят, болтай, а мы себе делаем другое. Я буду давать жемчужины только тем, которые я вижу, что хотят учиться. И хотят, и жаждут это, и которые платят цены, и хотя бы пишут экзамены. Вот только для этих мы будем делать, я буду делать учения специальные. Поэтому, но если у вас сейчас, если вы сейчас не попадете, не расстраивайтесь. Май, мы опять сделаем его открытым для всех. Но тогда уже, если кто не попадет, тот уже вообще пойдет гулять. Тот уже не попадет вообще. А сейчас, если вы очень хотите, вы не попали сейчас, то вы не написали лидерскую, но вы все равно хотите попасть, тогда вам нужно только смотреть или послушать. Мы будем давать эту кассету на продажу, и, наверное, по видео будет, и по интернету. Вы сможете смотреть по интернету, или потом по диску, потом это послушать. Но сюда к нам вы уже не попадаете. Так что завтра по пятницу будет у нас лидерская школа. Возьмите, пожалуйста, ваш хлеб и вино. Хлебопреломление. У кого-то нету, да? У кого нету, помашите рукой, чтобы вам принесли. В это время я хочу попросить кого-то из пасторей, подойдите и помолитесь за Иерусалим, за Израиль. Сегодня Всемирный день молитвы за Иерусалим. Кто бы хотел эту молитву совершить? Пожалуйста, пастор. Давайте мы все преклоним головы и помолимся за Иерусалим. Отец, мы благодарны Тебе за эту страну. Мы благодарим Тебя, что Ты избрал эту страну, святый. И мы благодарим Тебя, что Ты посещаешь сейчас, как никогда раньше. И молимся мы сейчас и просим мира для Иерусалима. Отец, во имя Иисуса Христа Божия, пусть Твой великий мир наполнит эту страну, святый. Пусть наполнит каждого человека, Отец, во имя Иисуса Христа. И мы призываем кровь Христа на каждого человека в этой стране. Мы призываем на все сферы жизни в этой стране кровь Христа Божия. И пусть Твое присутствие, как никогда раньше будет, Отец. Пусть Твои небеса сопровождают эту страну во имя Иисуса Христа. И я предаваю эту страну в Твои руки. Я молюсь, пусть в это благоприятное время будет обилие спасения в этой стране, обилие мудрости, святый, обилие ведения, Отец. И пусть страх Божий является сокровищем для каждого в этой стране во имя Иисуса Христа. И Ты стой огненной стеной вокруг этой страны. И Ты прославляйся, Отец, во имя Иисуса. Храни, святый, эту страну, каждого человека в этой стране во имя Иисуса Христа. Боже, и Ты прославляйся. Тебе слава и Тебе хвала. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Где нету хлебопреломления, помашите рукой. Это впереди. Сюда надо принести впереди. А не пошли сзади. Надо сюда прийти впереди. Вперед сюда принесите хлебопреломление, пожалуйста. Пока мы ждем хлебопреломления, есть ли у кого-то желание что-то сказать, выступить? Пожалуйста. Микрофон там есть? Я просто хочу добавить жертву умилостворения, которая написана в 9 стихе, да? Где она написана? Да. Когда же душа его принесет жертву умилостивления. Вот на английском варианте там написано, когда его душа станет жертвою за грехи. Когда и дальше в 12 стихе написано, объясняет, что такое эта жертва. Это когда мы предаем нашу душу на смерть. Это когда мы
злодеям, причтены. И это когда, как он понес на себя грех многих, из-за преступников сделался ходатаем. Вот я просто хотела объяснить этот момент, что такое жертву умилостивления. Спасибо. Непонятно все равно. Там написано, что там угодно Богу предать, поразить его. И у Бога цель. Бог хочет, чтобы он принес жертву умилостивления. И что такое эта жертва? По-русски написано, чтобы он принес. Как будто он тут ни при чем, просто принести. А в английском варианте дает понимание, что чтобы он стал жертвой. Себя полностью. Не то, что он приносит, что я приношу. А так, чтобы он переделался. Чтобы он стал грехом для народа. Чтобы он, допустим, Бог, спроси с меня все грехи Украины. Чтобы он стал в пролом за людей, чтобы он полностью перестал жить за себя, чтобы он стал одним с Господом, взял бремя переживания Бога на себя, стал жертвой. Точно как то, что Иисус сделал практически. Он ни в чем не был виновен, но он заплатил за других людей. Он полностью стал другим человеком. И в 13 стихе просто объясняет, как это можно делать. Невозможно это сделать, если тебя не... обязательно будет слушать, что тебя не поймут. Обязательно будет слушать, что тебя посчитают за ненормальный. Но это все Бог хочет, чтобы мы взяли грехи мира на себя. Иисус взял грехи мира на себя. И если мы сегодня живем в Украине, мы можем начинать стать этой жертвой, что мы просто говорим: Бог, спроси с меня все грехи Украины. Мы не будем смотреть на людей, мы не будем говорить, что он плохой или он хороший. Мы просто станем в проломе, все то, что... Да, просто взять ответственность. Спасибо. Принцесса, мы здесь с тобой иностранцы, когда говорит о том, что принес жертву, там двойное значение. Можно по-русски понимать двояко. Не просто принес жертву, как бы принес. А это тоже имеется в виду, как ты как раз объяснила, что это значит, что он понес на себе. И это, я думаю, что люди понимают это тоже, некоторые. То есть это и принести, или внести, это можно и так понять. Я думаю, что большинство поняли, что именно то, что ты имеешь в виду. Вы хотели сказать? Здравствуйте. Стихотворение есть такое какое-то. Сейчас просто Дух Святой повел, может быть, кого-то это. Есть в Библии местописание 1 Паралипоменона 4, 9, 10. Многие его знают, есть книга об этом. Кто такой Иовис? Я не знаю. Говорят, что он был знаменит. Знаменитее братьев, читаю. Все, так Библия нам говорит. Чем прославился этот парень? Кто он? Лидер, пророк, мудрец? Просто Бога всем сердцем он славил. Хоть какой из калеки певец. Он для мамы всегда был болью. Не Давид, не Саул, просто боль. С этим именем взвоишь невольно. Он избрал себе лучшую роль. Он не стал унижаться пред всеми, не просил: пожалейте меня. Он пред Господом пал на колени и воззвал к Нему, громко крича: мой Господь, мой Отец, мой Владыка, я Тебе свое сердце открыл и прошу об одном лишь до крика, чтобы Ты меня благословил, чтоб пределы мои расширил, чтоб рукою своей покрывал, чтобы зло от меня Ты отринул, чтобы Сын Твой не горевал. Вот и все, что о нем мы знаем. Он молился и славил Творца. Верный Бог услыхал, читаем, не спаслал ему все до конца. Сколько лет и веков промчалось, сколько в реках воды утекло. Только в Библии имя осталось, что так искренне верить могло. Мы живем в последнее время.
много боли, болезней, смертей. Научись отдавать Ему бремя, встань пред Ним на колени скорей. Боль свою в глубине не храни, просто сердце Ему открой и скажи Ему: благослови, Он твой мир, твой успех, твой покой. Спасибо, пастор. Спасибо вам большое. Давайте мы возьмем наши елей, вино и хлеб. Господь, мы просим Тебя, освети это тело Твое. Используй, Господь, чтобы стало действительно жертву умилостивления для всех нас, чтобы мы были очищены Тобою и подняты на новые уровни. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте примем